На месте разбурханного кротовиння в центре Ирпеня начала вымалевываться картина майбутнього. Это колонная группа колонада, на которой будет предусмотрен фонтан с вау-эффектом, очень красивый, с подсветкой. В общем-то, объект необычный не только для Ирпеня, но и для, Киев, для всей Киевской области. Думаю, нам будут приезжать еще на него посмотреть и с ним сфотографироваться. Наразі уже заменили водопровод и заклали фундамент. Плануется сделать тут несколько фонтанов. Будет ли это украшением нашего города? Обязательно. Я даже не надеялся. Что здесь так будет. А почему бы и нет? Поддерживаю. Я думаю, сюда. Я вообще зато за реконструкцию этого города. Я очень довольна этим. Ну конечно, это же красиво. Красиво, и детям приятно. Фонтаны это всегда хорошо. Да, это прекрасно, когда что-то делается для людей. Да почти любого спросите, а то нравится. Что-то надо делать.